Ну вот прямо сейчас мы предлагаем великолепную программу военных песен. Хор «Кустанайские зори». Но эти песни вы точно знаете и точно будете подпевать. Жизни радоваться.
Кустанайские зори, руководитель Татьяна Ивлева. Вот и прозвучала песня «День Победы». Большое спасибо за победу, которую вы нам подарили. Какая-то раздавала, кто-то из пропольных отдал, не оставил.
Они какие-то без инициативы. День Победы, как он был от нас далек, как костре потухшим таял уголек. Были осты, обгорелые пыли, этот день мы приближали, как могли. Это День Победы, порохом пропах. Это праздник, седьмой на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели. Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы. Босиком мы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли. Этот день мы приближали, как могли. Это День Победы. Осушили за друзей, добавили еще. Стаканчик один. Держи. Вот это водичка оставила. А у меня-то самое. Есть. Бабочку. У меня такие. Слова не смогла, чтобы написать. За 9 число выпьем всем чертям на зло. За победу в этом мире и за Т-34. За Катюшу, за солдата, выпьем стоя мы, ребята, скажем мы спасибо деду за великую победу! Ура! Спасибо деду за победу! Ура! Ваши знакомые пошли. Знакомые пошли. Которые дарили вам эти ландыши. Ну, пьем. За победу. За победу. Да, огонек сейчас будем пить. О, давай. Ну, это помидор. Она есть. Кому? Коля. Дай ему кружку. Александр, попробуйте кушать. Можно дать ему кружку? Ты покажи на помидорчик. Я уже съел. Дайте, Надя, держите. Кушу. Коля, дайте кушать. А мясо чуть. У меня чистая вилочка. Вообще-то мужику мясо надо. Дома будет есть мясо. Сначала помидорчик, дай мужику. Такие огурцы вкусные.
Ваши бабушки. Это мои. Да? А я принесла соленые, чисто соленые. Соленые, да? Помидоры это мои. Водой запиваю. Коля, куда происходит там за город? Скоро домой, так что... Да. Спасибо. И солю я ее в 5-литровой банке. Ну, какая бутылка? Бутылки вот эти. Самое. Дайте их, Надежде, огурец соленый. Дайте их. Они кончаются просто. Спасибо. Не надо, я руками не попросила. Девчонки, давайте эту морковку как-то ешьте. А я думала, что за песню про морковку? Давайте морковку. Засадули в огороде. Вырос на морковке. Есть стаканец. Огонек. Огонек. Это ваше? Да. Открою бутылки. Да. Бутылки. Все любовь ее девичья никогда не умрет. Все, что было загадано, все исполнится в срок. Не погаснет без времени золотой огонек. Спокойно и радостно на душе у бойца. От такого хорошего, от ее письмеца и врага ненавистного речь идет паренек за любимую родину, за родной огонек. Ой, как у меня горло застряло на дне победы. Ой, клавиши заело, а у меня... А потом раз, это самое вот так. Нет, хорошо, слышно.
моя! Ты сыграй, моя гармошка, да? Отец мой партизан, и сама я партизанка, на боку нашу на нору. Ты сыграй, моя гармошка, да на полный разворот, как советские солдаты взяли фрица в оборот. Далее, давай. Полюбила лейтенанта, а потом полковника, а потом все выше, выше, и дошла до пастуха. Полюбила я майора, рядовой гоняется, у рядового форма лучше, хотя бы болтается. Ну, раз пошло за майора. Я майору отказала, а полковнику дала. Эта скука повязала на интимные дела. Полюбила лейтенанта, а майор мне говорит, у меня ремешок пошире, ярче звездочка горит. Вот они и вышли, обе никудышные, обе неумелые, зато девчат смелые. Девочки, была война, девочки, победа, девочки, кого любить осталось лишь победа. Нас угонят под Варшаву воевать, наши милочки останутся капустой торговать. Чечевик свекрю, да свек чечевикаю, подержи мой рыбекюлей, я пойду по свекрю. Блин, даже лежим, сестричка, и мечтаем об одном. Ну а сексе же конечно, но сперва Гитлера прибьем. А меня в армию забрали. Рыжую прирыжую поглядела, плюнула, да и обратно сунула. Меня в армию забрали, вся деревня плакала, а подруга дорогая за сараем катала. То не ветер переметет, то боец домой идет, форма новая на нем, ордена горят огнем. А времечко... Девочка, а он девочке косой, я иду прямой дорогой, а он чешет полосой. А времечко 9:00, пойду на станцию сейчас, там солдаты новые, погон и брови чернобровые. На него одетые, да, давай, ты. Две радистки в нашей части, только слюни не пускай. Шуром-муром вся ж не место, то по врагу пестом вставляй. Моя мать родила и в канал бросила, и бантик только кулаком, а сухая подбросила. Боюсь, я все равно целуюсь. А мою Милку ранили на войне в Германии. Вместо пули хлеб воткнули. Просто это стали. Приходила к нам когда-то Шурочка Забродина. Я ее звезда, ребята, нам была как родина. Приходила нам когда-то Шурочка Забродина, а ее звезда, ребята, нам была как родина. Что надо было сказать? Мы и так родина.
наши головы с тобой. Брат на брата посмотрели, покачали головой. А в Красной Армии не дома. Сапоги, шинель готова красить. Кашу манную варят, а девка думать не велят. У полковника Чистого жизнь пошла за перевал. Хрень всегда на пол шестого, он свое отвоевал. И на мать родила, и в канал бросила. Спаси тут, как у такого сухая подбросила. А в Красной Армии брат утекла фонтанка, окружил один солдат три немецких танка. Красной Армии не дома, сапоги, шинель готова. Я уже это пела. Ну давайте сначала я говорю. Веселитесь, подружки, уничтожен лютый враг. Гордо реет над Дублином наш советский красный флаг. На гармошке шпарит. Какая обе вам завез. Сироточки у тебя и у меня на войне зовет. Она же я там специально села. Ой, давай, Надежда! На гармошке шпарит Коля, боевой, чтоб дух поднять. Так что бойтесь, гады фрицы, бой пойдем, нас не унять. Коля, ты полетим мы за тобой. Предлагаю за это выпить. Когда Коля поет, впереди мы за ним. Прям один фриц не устоит. Гармонист у нас хороший, гармонист у нас один. Соберевки, девки, в кучу и по разику дадим. Еще одну проходим. Давайте проходим. Давайте еще одну. Что на гармошке шпарит? Или что нас и повесили? Видно, жак и пиздюлей нашего мастера. Давайте по одному куплету. На гармошке шпарит Коля, так что Гитлеру херово, а Катюшу запоет, так врагу пиздец придет. Коля, давай Катюшу смуглянку. Заиграйте три бояры, я весь. Давайте выпьем. Завтра замуж выхожу. О, мой ты золотой пришел. Давай это, наливай ты. Это, свиристелка Коля. Это кто? Это ты, Тамара, специально села возле Коли. Не надо так делать. Оля, они завидуют. И пыль же они. Аня, в следующий раз я сяду. Не, я ляпаю. Молодцы, молодцы, играйте. Да хрена сидеть, когда лежать. Наливай. Тебя не так возит вообще. Это мне уже налили. Сейчас, за какую песню? Точно, смуглянку. Даже деньги пошли. А, давайте, девочки, смуглянку давайте. Сейчас, подожди. Вот, наливай себе сама. Я налила. Радость ли завета, а друга примета, ты не спишь до рассвета, все грустишь обо мне. Одержим победу,
Прямо на видео, как дети, как и новосяк смотрели, прошу посмотреть. Вот здесь увидели, больше нигде не было. Это наша родина. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Тебе не видать. Выходила, песню заводила, простит подошла такая. Любит, ничего сказать, что это 100 грамм, это обеззаловка. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Смуглянка, молдаванка, собирает виноград. Краснею я, бледнею, захотел вам сказать. Станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клён зелёный цветной, я влюблённый и смущённый пред тобой клён. Зеленый, как лен, кудрявый, да раз кудрявый весной.
он зеленый, как лен, кудрявый, да раз кудрявый лесной. Раз кудрявый, лен зеленый, кудрявый, кудрявый, мы расстались с тобой. Лен зеленый, как лен, кудрявый, да раз кудрявый лесной. Алло. Вы пугали Я разбросала. Наверное. Давайте, девчата, всех праздников. Спасибо взаимно. Удачи. Распросили вас, как у нас в поселке у Туча переполох, кто их поднял с базара, кто их так тревожит Бог. На обрывку едет молодой моряк, но небо гнетая и меня гая. Ушел с другой, а мне не верится, а через реченьку.
седой будет пелица, а любовь всегда для двоих одна, на троих она, ох, не делится, а любовь всегда для двоих одна, на троих она, ох, не делится, через реченьку мостов, из березовых досок, на пригорочке беседочка. Слов обещаний про любовь, а куда бежит река, ох, неведомо. Мне пустыни надо слов обещаний про любовь, а куда бежит река, ох, неведомо. Зимним дыма и трава в росе полюбил сперва, разлюбил совсем, а горянка все перемелится, а не верится и не верится, говорят. На пригорочке беседочка. Мне пустыни надо слов обещаний про любовь, а куда бежит река, ох, неведомо. Мне пустыни надо слов обещаний про любовь, а куда бежит река, ох, неведомо. Если она пойдет, отпускать будешь? Да. Еще одну? Давайте. Дай бог не пошли. Да, давайте. Я еще не видела. А я за любовь на троих. Я люблю троих. Осенью, летом, весной и зимой мы соберемся шумной гурьбой и за хмельным широким столом, как повелось, песню споем. И за хмельным широким столом, как повелось, песню споем. Мы будем петь и будем жить, и для любви откроем сердца. Пуще всего богатство любил, ниточка жизни очень тонка, только и взял, что два пятака. Ниточка жизни очень тонка, только и взял, что два пятака. Мы будем петь и будем жить, и для любви откроем сердца. Будем друг другу радость дарить, и будем жизни радоваться. Жизни радоваться, вспомним и тех, кто в дальнем краю ищет счастливую долю свою. Чарку нальем, да выпьем еще, чтобы каждый свое счастье нашел. Чарку нальем, да выпьем еще, чтобы каждый свое счастье нашел. Мы будем петь и будем жить, и для любви откроем сердца. Будем жизни радоваться, будем друг другу радость дарить, и будем жизни радоваться, будем друг друга радость дарить, и будем жизни радоваться. Праздником! Кончались мы дальше. Спасибо вам. На город спускается вечер, и ярко горят. Со мною ищешь ты встречи, и первым отводишь свой взгляд. Голубая ночь, сколько на небе
летом яблонь дышали, и майские розы цвели. А где мы с тобою гуляли, травою следы поросли. Поняла, гуляют дети степи, не спи.
плещется. Песни пелись твои, и деды клялись в любви, и нет никакой земли, где корни твои вросли. Ой, ты вольная казачья, степной простор, ой, ты вольная казачка, горящий взор. Вспомни, милые дни былые, когда были молодые, до свидания, милая скажет, тогда сердце с камень ляжет. Заиграли и запели, заретивые задели, заиграли с переливом, все вскипи, ночная пора, гуляй, так гуляй до утра. Боюсь тебя, как она казак, поцелуй меня. Ой, ты вольница казачья, степной простой, ой, ты вольная казачка, горящий взор. Ой, ты вольная казачья, степной простор, ой, ты вольная казачка, горящий взор. С праздником! С праздником! Мира, добра, благополучия! Будьте все живы и здоровы! Какие? Чтоб прикалывали. Да. Не, если не напилась, не надеюсь. А что, наши коровы вместе? А у них нет. Давайте степ широкую споем. Степ широкую. Сами? Ой, Широ.